На слуху, на слуху. Я думаю, что решение России по поводу того, что они поднимут а, таможенные пошлины для украинских экспортеров, оптимальное решение вот в сложившейся конфликтной ситуации. Легче будет работать по существующим нормальным и понятным правилам и одной и другой стране, чем жить в постоянном страхе по поводу того, что наши товары не будут продаваться на территории России, при этом используются явно такие нецивилизованные формы борьбы, как нетарифные методы давления на Украину. Поэтому я за этот новый режим. В ефірі програми на слуху я Ольга Ксьонс, запрошую вас до розмови. Економічна частина угоди про асоціацію між Україною та ЄС почне діяти не раніше 2016 року, але вже зараз Росія заявила, що у випадку, коли почнеться імплементація, навіть юридична Росія запровадить мита на товари з України. Як же це вплине на наш ринок? Обговорюємо сьогодні із виконавчим директором міжнародного фонду Блейзера Олегом Устенком. Пане Олег, здравствуйте. здравствуйте. тобто, навіть якщо ми почнемо. Вносить изменения в законы нам поднимают мыта. Действительно так. Россия очень четко сказала по поводу того, что как только мы начинаем имплементацию нашего соглашения по зоне свободной торговли с Европейским Союзом, сразу же они меняют с нами торговый режим. Пугаться этого точно не стоит. Понимаете, вышло так, что сейчас есть таких каких-то два, две параллельных плоскости. Одна плоскость абсолютно прагматическая, четкая, прагматичная, четкая, в которой живет Украина и Европейский Союз. И вторая какая-то такая виртуальная реальность, в которой живут э, Министерство экономики и торговли Российской Федерации, которые, вот, э, судя по всему и по заявлениям Улюкаева, э, министра эконом-развития Российской Федерации, занимается этим вопросом. Э, что это точно все означает? Э, сейчас или до последнего времени Украина продавала порядка 25% своего экспорта на территорию Российской Федерации. Мы экспортно зависимая страна. Половину нашего ВВП получаем за счет экспорта товаров. Понятно, что от России в России мы зарабатывали порядка 12% нашего ВВП. Это колоссальная, конечно, цифра. Но, с другой стороны, столько же мы зарабатывали приблизительно и на территории Европейского Союза. После того, что начались сначала торговые войны с Россией, потом э, политическое противостояние, потом фактически военная агрессия, э, неспокойный юго-восток Украины, подпитывающийся Россией, э, давление на Россию со стороны Европы. Наш экспорт туда начал резко снижаться. И фактически то, что произошло за полгода, мы потеряли приблизительно 25% нашего экспорта туда. То, -то например, это лучше мы, чем торговые войны, когда мы вообще не знаем, когда наши товары туда не пустят. Точно. Я абсолютно придерживаюсь такой же точки зрения либо давайте играть цивилизованно относительно цивилизованно, потому что это все равно не цивилизованная игра, не цивилизованная э, с той точки зрения, что у нас есть соглашение о зоне свободной торговли в рамках СНГ, его подписывал в то время премьер Азаров и премьер Путин в Санкт-Петербурге и до подписания этого соглашения россияне вводили целый ряд ограничений на наши товары и ну, позже до... тоже вводили до этого они стимулировали наше подписание этого соглашения тем что например запрещали э, ввоз туда труб малого диаметра запрещали ввоз э, такую, казалось бы странной группы товаров например столовые приборы почему украинские столовые приборы не могли завозиться в Россию то есть они делали своеобразные такие акты давления на нас и раньше потом сырные войны Періодичні ж конфетні, шоколадні воїни, ну сейчас. Тоді, пане Олего, ваша відповідь добре піднімуть ми, та це буде зовсім не вигідно нашим виробникам. Чи все-таки просто вони знижать, знизять маржу свого заробітку? Я, я би сказав так. то, что происходит сейчас в наших торговых взаимоотношениях Украина-Россия, это точно невыгодно. не выгодно ни той стороне, ни нашим производителям, которые ориентировались на их рынок. Но то, что происходит сейчас, это абсолютно не цивилизованно. Очередь, которая выстраивалась, там, например, в феврале или в марте на границе, которую россияне строили, очередь из наших производителей, которые везли свой товар туда, на территорию России реализовывать по тем контрактам, которые у них были, по их экспорта собственным контрактом, потом и изменения какие-то, которые вводил Роспотребнадзор к нашей э, пищевой, промы... э, пищевой продукции и так далее. Все это были такие акты, так называемые, это называется в экономике нетарифное давление на страну, кстати сказать, запрещенное в рамках ВТО. Но если... То есть оно и было uh -huh. тогда э, запрещено. Сейчас то, что они предлагают, они говорят по поводу того, что мы дадим вам э, так называемый э, в рамках ВТО, есть такое понятие МФН режим. Most favorite nation. Это означает, что мы продаем туда товары, но продаем их с импортными пошлинами. Например, если раньше мы что-то возили за 100, какой-то товар у нас стоил 100 долларов, и мы возили его беспошлино на территорию России за 100 долларов. То есть он, он и стоил там 100 долларов нашему товаропроизводителю. Сейчас они говорят, мы ставим для вас таможенный сбор. Этот таможенный сбор, я бы сказал, в будет 7-10%. Пусть самый плохой вариант, 10%. Но даже если это означает, что это может ударить по нашему производителю, вместо 100 долларов он будет реализовывать свой товар там за 110 долларов, а вот эту разницу 10 долларов заберет себе российское государство, которое, кстати сказать, испытывает проблемы с собственным государственным бюджетом. Вы знаете, они очень сильно зависят от цены на нефть, цена на нефть это падает, это у, них, у них все равно mm -hmm. все не так уж хорошо. Но, да, вот за вашими оценками, те выробники, которые и постоянно товары в России, насколько они теперь могут постачать в ЕС? О, это, Або какая часть из них? Это очень сложная и такая чувствительная тема. Почему? Потому что, во-первых, мир не сошелся с клином на Европейском Союзе. Это прежде всего. Мы сами по себе независимая страна, и наши производители такие же независимые производители, как в любой другой стране. Они могут продавать свою продукцию в Россию, если Россия не покупает эту продукцию, могут попытаться продавать ее на других рынках, в том числе на европейском рынке. Но э, совершенно легко все решится для нашей легкой промышленности, совершенно легко может решиться для нашей пищевой промышленности в том случае, если она будет отвечать тем фитосанитарным нормам и стандартам, которые есть в Европейском Союзе. Другой вопрос, как они до этого дойдут, потому что это все сопряжено с инвестициями, в, в, со вложениями денег в свое, в свое предприятие, в своей компании. Совершенно легко все решится на например, по нашей сельскохозяйственной продукции, например, зерно, есть масса других рынков, и, кстати сказать, наша агрария активно уже представлена на рынках Ближнего Востока, в Северной Африки, они идут на Восток, в Азию, они достаточно активно начинают продавать свою продукцию, и в той же, кстати сказать, Японии, в Китае, то есть они достаточно а, диверсифицированы. Это на про великие холдинги, а у нас все-таки люди, а, которые прав... туда пробиться. Правда, правда. И более того, я бы сказал, самая большая проблема, это тоже для малого среднего бизнеса, о котором вы говорите, но тоже серьезнейшая проблема состоит и будет для наших машиностроителей. И проблема в том, что вот за 23 года нашей независимости, модель бизнеса, которая у нас развивалась, она была такая очень специфическая украинская модель. Какая это была модель? То есть крупные владельцы капитала, машиностроительные предприятия это крупные предприятия, они инвестировали в свои предприятия ровно столько, сколько давали возможность сохранять эти предприятия на плаву. Если бы можно было меньше проинвестировать, Еще они больше. бы с удовольствием бы проинвестировали меньше. Но просто нельзя было. Физически тогда ушло бы их судно под названием там любой машиностроительный завод ушло бы ниже ватерлинии и в конце концов бы утонуло. Вот они вот этот минимум инвестировали. Инвестировали у них было объяснение почему они инвестируют мало, потому что у нас некачественный бизнес и инвестиционный климат, что в общем абсолютнейшая правда. Но с другой стороны они были сами не заинтересованы в том, чтобы улучшить этот бизнес инвест климат потому что э, вот эта модель которая существовала крупного капитала в украине давала возможность крупному капиталисту э, получать владельцу капитала капиталист наверное, нехорошее слово э, владельцу крупного капитала давала возможность получать определенную ренту из-за того что вот такой плохой инвестиционный ну, так, климат а да, и, они и тут и могут так... все попытом да, в России да, У -у -у. Да. но проблема в том что сейчас этот товар поскольку Товар был не очень качественный или даже лучше сказать не очень качественный, а недостаточно конкурентоспособный. Он не в состоянии конкурировать на других рынках. На российском он конкурентоспособен, на других рынках нет. Вот, кстати, почему 75% нашего машиностроительного экспорта уходило на территорию Российской Федерации и только 25%, только четверть на другие территории. Поэтому задача машиностроителей для того, чтобы выжить сейчас, это А. Попытаться наладить каким-то образом свои взаимоотношения с россиянами. Если это будет возможно, если нет, то надо взяться за ум, вкладывать в свои предприятия, деньги и параллельно с для того, чтобы поднять но их и модели изменит. И можно наши вагоны, если они потребны в России, то справде в Украине хиес не знают, Конечно, это тоже колоссальный вопрос. То есть удар все равно будет нанесен по украинскому машиностроению. Mm -hmm. Тут не надо питать никаких иллюзий. Удар будет, но Якщо чесно полажав руку на серце, этот удар все равно був би бы нанісін по Україні не се час да. пізніше. есть це все равно була ожидаемая вещь. вони бояться реекспорту із Європи э, саме що європейські товари дешеві будуть потрапляти в Росію. Наші товари продаватимуться на тих самих умовах. Политический, политический, это, это и политический момент Послушайте, я работал в Москве В 2001 году В 2001-2002 год Работал В группе советников Которые занимались вопросами Связанными с ВТО И я вспоминаю 2001 год Всякие разговоры по поводу того Что можно, что нельзя, как надо защитить Российскую экономику И это постоянная пластинка, которая крутится в Москве То есть это не что-то новое, что там появилось Это не то, что появилось вот в 2014 или в 2013 году есть цивилизованные формы э, определения происхождения товара то чего больше всего э, боится Россия есть цивилизованные формы и они прописаны очень четко в рамках ВТО э, бояться их ну может быть можно бояться но сделайте свой какой-то контроль более четкий тем более э, Украина может допустить э, вплоть до своей таможенной базы если бы было бы нормальное развитие ситуации мы бы могли открыть нашу таможенную базу и показать что к нам зашло из Европы и чтобы россияне были но уверены что наши оно... нашей мытные базы это же просто небеспечно да, сейчас в да сейчас да но, но еще раз говорю есть цивилизованные какие-то uh -huh. формы uh -huh. и, и я могу понять это и я вот вот это опасение россиян я могу понять потому что я тоже прекрасно понимаю что возможен риск для россиян связанных с тем что какой-то там продукт который будет произведен в европе попадет к нам на таможенную территорию мы его перепакуем в другую картонную упаковку отправим Ім на там можна все діти. Тут вопрос правильного контроля. Насправді там більше політики вже, ніж економіки давно. Але чому єС нам зараз ось, нам обіцяли 1 мільярд євро допомоги? З'явилася інформація, що вони вже висувають умови, які ми повинні виконати, і тільки тоді буде ця допомога. Це ж таки, там і боротьба з корупцією, по підвищення прозорості Нафтогазу. Далі публікація планів дій в сфері державних закупок. Ну и так уж там прозорость бюджетного процесса. Выдвигают эти требования и правильно делают. Представьте себе, что мы с вами, например, налогоплательщики где-нибудь там в Баден-Бадене. И мы платим налоги нашему государству, да, Федеративной Республике Германии. И в конце оказывается, что эти деньги даются частично Украине, которая по рейтингу, например, Transparency International, да, те, которые определяют уровень коррупции, является одной из самых коррумпированных стран в мире. У нас с вами, как у налогоплательщиков Германии, при всей нашей симпатии, возможной э, к Украине, возникнет вопрос, а стоит ли давать деньги в стране, где они могут разворовываться. Поэтому абсолютно правильное требование, которое выдвигает Европейский Союз, это, ребята, наведите сначала у себя порядок, и вы получите нашу макрофинансовую помощь. Наведите у себя порядок, связанный с вопросами коррупции, государственными закупками, где коррупция колоссальна. Наведите у тебя порядок с точки зрения верховенства права. Ваши суды ненормально работают, и это понятно тоже. Решите вопросы, связанные с административными барьерами для ведения бизнеса. Ну, шутка ли э подвижки, которые у нас совершаются. Ведь подумать, то, что происходит у нас частично сейчас, это абсолютнейший нонсенс. То есть, смотрите, наша экономика падает на 7%, как минимум, упадет в этом году. У нас явно увеличилось уровень безработицы в стране. У нас есть э, юго-восточный регион, где, во-первых, разрушенный, во-вторых, идет война, в-третьих, возникновение социальных проблем, социального напряжения колоссально. Даже если мы прекратим войну, потому что приостановлена деятельность предприятий, э, уровень безработицы будет как минимум в два раза больше, чем на остальной части территории. То есть, если у нас на основной части будет порядка 10% по методологии Международной организации труда, то там может э, достичь процентов этого. 20. И при этом государство в таких случаях, вот мировой опыт говорит по поводу того, что идет не просто на резкое улучшение инвест-климата, но идет на такие меры, которые кажутся ненормальными в и нормальной ситуации. Да. Uh -huh. Например, часть стран могла бы отказаться или Украина в том числе могла бы отказаться от всяких идей, связанных, например, с контролем за этими малыми архитектурными формами. Но кто сказал, что сейчас Киевская Рада должна немедленно решить вопрос сноса вот этих киосков? которые там они портят город и все с этим связано. Но зачем сносить сейчас, когда это дает возможность людям выжить эту ситуацию? Вернитесь к этому вопросу через год. Отмените фитосанитарные или вообще санитарные инспекции там, э, даже на предприятия общественного питания. добрый сколько на это пойдет часу? Цей миллиард евро нам потребен уже зараз. Насколько готова наша страна настолько перелаштуватися, измениться? Ну, я думаю что социальный запрос на это изменение есть колоссальный да. но есть колоссальное непонимание того что э, тоже что надо сделать например э, при всей симпатии к вопросам связанным с иллюстрацией я считаю что сама по себе она ничего не даст почему ничего не даст потому что ты не меняешь среду ну и что ты европейцам я говорю своим европейским коллегам но мы же делаем иллюстрацию но незаконный вопрос возникает а ты оставляешь всю ту же отвратительную среду которая у тебя есть в стране и при этом ты просто пускаешь новых людей в то болото, которое то у тебя да, было 23 года. Измени это болото, осуши его, сделай из этого болота там прекрасное озеро или дай возможность там появиться в чистой воде. Для этого просто иллюстрация мало. То есть если воспринимать узко и идти просто то, что хочет общество и То чого воно дальше не понімає, это самый плохой путь була заява від голови МЗС Павла Клінкіна про те, що ми ведемо перемовини з МВФ, аби ну змінили, пом'якшили умови для нас в зв'язку із війною на Донбасі. Я не согласен з міністром Клінкіним. умови. условия да видаб'єті смігення умови від міжнародного валютного фонду. Это возможно, потому что серьезный акционер в Международном валютном фонде – это Соединенные Штаты Америки, 16,4% голосов, еще несколько ведущих европейских стран дадут вам 40% голосов, можно проталкивать вообще любое решение в МВФ. Второй вопрос – а надо ли нам смягчение условий? И Климкин говорит, скорее всего, по поводу смягчения условий, это позволит нам увеличить дефицит государственного бюджета. Сейчас дефицит государственного бюджета суммарный, это плюс на нефтегаз плюс э, пенсионный фонд, плюс сам по себе бюджет, э, дефицит бюджета составляет 10,1% ВВП. Я против его увеличения. Как только мы дойдем до параметра, я, я понимаю, что он нам нужен. Понимаю, что он нужен. Я понимаю, что у нас проблемы, связанные с тем, что надо тратиться на обороноспособность страны. Я понимаю, что нам надо будет восстанавливать юго-восток страны. Это тоже колоссальные траты. Речь идет о миллиардах и там, и там. Не гривен, а долларов. Понятно, что на все это нужны деньги. Режьте те статьи, которые у вас есть, как это болезненно не будет, режьте расходные ну, бишь, статьи государственных знаете что, либо мы пойдем в отметку 13% ВВП, с которой в свое время падала Греция, а мы не Греция, греки могли пережить такое падение своей экономики. Мы, если войдем в отметку 13% ВВП, во-первых, с нами прекратят работать через год международные финансовые институции, это А. Б. Для нас абсолютно полностью закроются международные рынки заимствования капитала. Они сейчас, конечно, для нас не открыты. Но потом мы даже не сможем занимать деньги. И в конце концов наш долг будет увеличиваться на фоне падающей экономики. Нам надо будет просто больше отдавать денег. Что резать? Резать все болезненно и все плохо резать. Греки в свое время порезали школы на 30% сократили количество школ. Греки в свое время сократили количество больниц. Режьте все, что возможно. Я не говорю Трогать медицину абсолютно полностью, но пытайтесь ее каким-то образом сэкономить там. Пытайтесь сэкономить на государственных закупках, где фактически происходит разворовывание средств. Пытайтесь сэкономить, я не знаю, на науке пытайтесь сэкономить. Урежьте финансирование на науку. Университеты выживут, возможно, если они будут зарабатывать деньги. Они и сейчас зарабатывают деньги на студентов. А наука может искать гранты за кордоном? А наука может искать деньги что да, есть, за рубежом, да, если она что-то делает действительно полезное и ценное, пусть какой-то год-два выкручиваются каким-то образом самостоятельно. Нет денег сейчас финансировать, ну просто нет. То есть, либо мы повесим это сейчас все на наших налогоплательщиков, всех вместе и все дружно скатимся в такую пропасть, из которой вообще никогда не поднимемся, либо давайте как-то хотя бы осознаем, что нам надо жить посредством. Что меня реально пугает, меня пугает, что на этих выборах могут появиться на в политическом спектре огромное количество популистов. Это опасно опасно. Сейчас политику будет совершенно легко завоевать симпатии своих избирателей, обещая там ману небесную уже завтра или послезавтра. Но проблема в том, что если у тебя на это нет денег, а ты уже пообещал, то тебе хоть какую-то часть из этих глупостей, которые ты обещал, надо Довыдеться будет делать. Вот и ты расширишь дефицит государственного бюджета, и мы столкнемся просто с непреодолимыми препятствиями. То есть кто-то должен, кто остановит быть, кто остановит это, объяснит, почему так или это так нельзя делать, даст какие-то советы политики. А населению, конечно, надо подходить. А у нас такие люди есть? Я думаю, что есть. Но я думаю, что э, надо не просто, даже вот с точки зрения выбора, вот верить всему, чего говорят всему, что говорят, а вот как-то подходить вот с точки зрения того, а где он вообще, да, где он возьмет деньги. У нас э, есть запитание для слухача. Алло. Вопрос к вашему гостю. Скажите, пожалуйста, вот вы говорите, нужно резать социальные статьи. Куда же уже дальше резать? Низкие зарплаты такие, низкие пенсии. Вот, вот вы будете согласны, что вам на 50% снизили там зарплату. Вот. И как вы на это посмотрите? Или вашей маме пенсию уменьшили? Вот я хотел бы знать. Слушайте, ну, во-первых, конечно, не надо так уже воспринимать. Я считаю, что когда речь идет по поводу нашего пенсионного фонда, пенсионный фонд, дефицит пенсионного фонда находится на отметке, превышающей 2% ВВП. Это катастрофически большая величина. Поэтому всякие популистские рассказы по поводу того, что давайте прекратим пенсионную реформу, которая, к сожалению, у нас в Украине свелась к тому, что просто поднялся пенсионный возраст, это неправильно, но неправильно ее прекратить. В противном случае, вот в э, 45 лет сейчас мне, то есть я рискую тем, что в 60 лет я вообще не получу пенсию, потому что как таковой пенсионной системы в Украине просто не будет. Э, что я имею в виду? Резать социальные выплаты надо. Вы знаете, что у нас есть масса так называемых социально защищенных статей. Но в том числе, если говорить по поводу пенсии, есть большое количество людей, которые получают пенсии не одну, две, три тысячи гривен, а есть люди, которые получают там 8-10 тысяч э, гривен пенсии. То есть убрать, например, подобного рода льготы, убрать огромное количество привилегий, которые есть, сделать или ввести в жизнь те меры, которые могли бы позволить сэкономить деньги, вот, например, здесь. Я считаю, что резать, ну, конечно, не просто соци... Я, социальные статьи затрат. Я считаю, что резать, если 75% бюджета это как раз социально защищенные статьи затрат, то резать надо начинать не с них, а резать те, которые 25%, которые не относятся к социально защищенной статьям но и даже эти 75 процентов их надо тоже менять вот вот такая ситуация либо мы либо а какой выход вот скажите а какой при всем этом выход либо мы продолжаем жить в долг вы понимаете что если страна э, имеет дефицит 10 процентов вот я вам приведу пример украина 10 процентов дефицит государственного бюджета э, 10 э, в этом году 10 процентов ввп одолжить украина при самом замечательном раскладе, вот просто при самом, если бы вышла на внешние рынки заимствования капитала, должна была бы быть готова занимать под 15% годовых. Это если бы нам повезло. Вы себе представляете, 15% годовых э, по валюте. Теперь дальше. Если бы вы заняли под 15% годовых при дефиците 10%, готовьтесь к тому, что если в следующем году наша экономика останется на том же уровне, на котором она находится сейчас, а мы падаем. Но самый невероятный бы вариант был, мы останемся на прежнем уровне, готовьтесь раскошелиться на полтора процента вашего ВВП, просто за то, чтобы вернуть в следующем году просто процент за пользование этим кредитом. Только процент. То есть у вас будет в следующем году минус, если вы одолжите эти деньги на пять лет. В следующем году ви повинні будете дати 2% процента та кредита плюс 1,5% за обслужування кредита три з половиною процента. Добре, добро, позики це дійсно шалені суми. Але наприклад, коли була заява від Юрія Продана про те, що якщо буде надспоживання газу, треба піднімати ціну на газ для населення в 4 рази до ринкової ціни, це теж викликає запитання, тому що здається, що немає розуміння, що в людей немає грошей, просто що доходи надзвичайно низькі. А я вважаю, що е, правительство делает серьезнейшую ошибку. И я не против того, что должна быть корректировка цены. Но ну, не в 4 конечно раза. Самое основное это не ударить по социально уязвимым слоям населения. Ни в коем случае нельзя и это абсолютное правило для любой нормальной страны. Ни в коем случае не должна пострадать мать сама воспитывающая ребенка инвалид или пенсионер еле сводящие концы с концами и это основной объект защиты это основной объект защиты государства и нас с вами как общество каждый из нас как налогоплательщик должен заботиться чтобы эта группа населения ни в коем случае не пострадала но когда голосовались законы Верховной Рады по поводу увеличения рентных платежей, например, для внутренней добычи газа, почему они не были увеличены до какого-то определенного более высокого уровня, который бы сделал прибыльность этого бизнеса там не 100% или не 70%, а довел бы прибыльность этого Потому бизнеса что там, до 20%. очевидно 203... это а для людей можно повысить, вот, и вот, люди вам будут, платить. вот вам ответ. Пытайтесь сократить дефицит на нефтегаза, сокращается не только увеличением тарифов. Увеличивать тарифы надо. Но есть ему какие-то разумные пределы. Вы же не можете идти, как, если вы увеличиваете тарифы в 4-5 раз, вы просто получите не оплату ваших счетов, которые вы вышлите. И это будет опять-таки, загоня... вы загоните себя в тупик. Попытайтесь вести другой другим способом, игру. Увеличить до, еще больше вот эти э, рентные платежи. Понятно, что там будут кричать и возмущаться правильно там можно выкроить деньги. Можно выкроить деньги хотя бы из оптимізації структури на уряд. что приймається рішення. Дякую за цю розмову. Сегодня був Олег Остенко, виконавчий директор міжнародного фонду Blazers. Вплинути рішення Росії запровадити мита на українські товари, якщо ми почнемо імплементацію угоду, угоди про асоціацію з ЄС. Ну і власне, що робити, щоб українська економіка працювала і люди не ставали ще піднішими в Україні. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі. На слуху, на слуху.